Вот на Блюхера вот так вот выворотило. Здесь вот, где вот новостройки, вот все поломало. Все с этой стройки, вот которая вот стройка, вон все, пенопласт, всякие мешки, этот, коробки, все вниз полетело. Вот ветер ураганной силы что натворил? Все опрокинуло эти пешеходные переходы, ну, видимо, слабовато, плохенько все делали, все перевернуло. Вот, люди должны, вот тротуар-то вот тут вот, а вон его всего перевернуло.